Здравствуйте, меня зовут Лена, я с города Хмельницкого, и у нас проходила школа исцеления, на которую, к сожалению, не могла попасть, потому что болел сын, у него был кашель, начинался с 11 часов ночи до 6 часов утра, начинался через 40 минут и закончился кашель 3 секундами. Плюс у него был атипичный дерматит, он был покрыт коркой такой, как вот черепахообразная корка от рук до локтей. И эта корка, когда мы мыли руки, она очень пекла, она болела, это были трещины с такими кровопотеками, и ножки были, и попочка, и спинка, то есть оно было с рождения у него, но потом усиливалось в не лучшую сторону. И мы попросили нашего пастыря, и мы пришли, за нас помолились, молитва была 3 минуты. Меньше, ну еще мы просто его упрашивали помолиться. И я встала, я просто встала с такой верой, сказала аминь, и пошла домой, и Миша продолжал кашлять, и я просто верила Богу. И он начал кашлять с обратной цикличностью, то есть 3 секунды, 4 секунды, 10 секунд, и обратно, и он за ночь ни разу не кашлянул. Это было первое для меня свидетельство. И второе свидетельство, это было то, что у него за ночь, фактически 2 ночи, у него начала эта корка с тела отслаиваться. И когда мы мыли руки, я вот так ему просто мылила мылком, и я почувствовала, что под руками эта корка начинает сходить. И за 2 ночи у него все тело очистилось до сегодняшнего дня. И это такая слава Божья, потому что для меня это свидетельство такое, которое заставило двинуться меня на это место. Я захотела, знаете, как написано в Откровении, съесть то, что знают эти люди, это школа. И я на самом деле благодарна Богу за это место, за тех людей, с которыми я здесь познакомилась. И я хочу, чтобы Бог творил чудеса через мои руки, чтобы Хмельницкий был побежден над раком и над всеми дерматитами, и над смертью. И я верю Богу, я знаю, что эта школа благословенная своей простотой, честно. Простотой, нету пропасти между проповедником и аудиторией. Ты чувствуешь себя просто наравне. Люди просто чуть-чуть знают больше и бесплатно, с добротой и чисто. Это очень важно. Да. Делятся всем, что они знают, то, что открыл Бог. И очень просто задаются вопросы, и очень просто получаешь ответы. Все очень доступно, все очень просто. И я действительно благодарна Богу за это время, за моих сестер, за братьев, и за моего Мишу, что я явно пережила в своей жизни это чудо, это исцеление. И когда школа уехала, через пару дней у него поднялась температура, и я слышала, как пастырь Богдан молился, я все скопировала идентично. Но слава Богу за нас, потому что мы учимся, и я молилась, я выписала себе местописание, у него была температура. Сколько сыну лет? 3 годика было. И у него была температура, и я просто, понимаете, иногда ожидают, что чудеса должны происходить сейчас. Сейчас встал, сейчас пошел. У нас не произошло это сейчас. Нам надо было сутки, 2. И я знаю, что Миша до сих пор в каком-то процессе. И когда у него поднялась температура, была 38,4, 38,5, я выписала местописание, и я стояла в твердой вере. И я все перемеряла как вы показывали вчера, перемеряла, потом я отложила градусник, и я начала молиться. И через 1,5 часа я померила, а он встал и говорит, я пойду покушаю, начал играться. Я сижу, молюсь, и потом смотрю, мой ребенок активный такой. И я меряю температуру, у него 36,6. И это слава Богу. Слава Иисусу, да. И поэтому я всех агитирую. Приходите, принимайте помазание, учитесь простоте. Да. Я менеджер Иисуса. Все, всего хорошего, до свидания. Спасибо.